Лес – это дар для людей. Он любим нам в любую погоду. Мы ждем встречи с тобой поскорее. Воздух свежий и чистый, о чудо! Где вздохнешь, так на полную грудь. Пение птиц так и слышно повсюду. Запах трав ощущаешь чуть-чуть. Знаю место укромное, тихое. Там грибы постоянно растут. С листьев падают нежные росинки. Наверху птички гнездышки бьют. Лес беречь – это наша задача. Пусть растут деревца поскорее. От них будет большая отдача. Наша жизнь станет чище, милее.